Так, всем доброго ранку, много <laughs>, футболу, любим, любим спорт, кахаем <laughs> и смотрим Олимпиаду. Я вчера смотрел хоккей, ну света мало, поэтому из интернета скорость не хватает. Посмотрел э, Чехия, Канада, ну Канада там раздолбай сделала. Конечно, мастера экстра-класса. Ну, там все премиум, там все, ну, там все крестьяны Роналда. И вечером еще было <класс> в США. Я не смотрел там. Но США разобрали. Но США тоже явные лидеры. Так. Футбола много. Прокомментирую. Вчера был прекрасный футбол. Топ матч. Я пропустил, кстати, Атлетика Мадрид-Барселону. Прокомментирую. Смотрел классную передачу про Японскую лигу. Она малобюджетная, оказывается, при том, что страна очень богатая. Не идут по пути, как Арабские Эмираты, покупать игроков за сумасшедшие деньги. И большая ставка на свою молодежь японскую. Они такие трудолюбивые пахари. Первый был Хидитошин Наката. Ну а сейчас, в принципе, последний чемпионат мира был 19 игроков сборной в Японии играет в иностранных клубах, в первую очередь в Европе. Мы все их видим в Брэнфорде, там, в всяких Брайтонах, в Реале соседа. Ну, их очень много, японцев. В Бундеслиге. Поэтому прикольные опыты этой страны, которая при нулевых футбольных традициях за 20 лет сделала такой прогресс. Наката Закончив карьеру, занялся модельным бизнесом и производством водки. Саке. Объездил всю Японию, изучил рецепты и сейчас продает премиум класса саке водку. Ну, я бы не продавал у кого-то, будучи убежденным физкультурником, но он решил так. Так. Вчера у нас была бета, жеребьевка. Э в Лігу націй на 26-27 год Група B2, Угорщина, Україна, Грузія, Північна Ірландія. Що я могу сказати? Що група Херова. З учетом нашого футболу, і у нас такі зв'язки, ну, висосані з пальця, я називаю як оно є, які навіть в джероне не можуть себе нормально показати. От ми радуємося Венгрия. в В Венгрії э, Керкес. 40 миллионов евро, лидер Ливерпуля. Сабасвай, э, лидер Ливерпуля, 85 миллионов евро. Потом э, э, Ровант э, Сатаи, лидер э, этого. Аватасарая. Э, добротная команда, которая много играет игроков на приличном уровне в Бундеслиге, в Греции, у себя Алекс 108 8 миллионов евро, Бормут. Поэтому это все игроки, которые играющие. Там за Герту играют ну, там за 5-6 миллионов. Тот же самый в РБ Лейпциг Вилли Орбан, защитник. Поэтому как играет Ференс Вараш, мы знаем, намного лучше, чем наши клубы. Поэтому чему радоваться, это я не знаю. Это Венгрия. Грузия. Грузии Георгий Мамандашвили 28 миллионов Ливерпуль. Потом ну, я с таких самых больших хлопцев скажу. Качарашвили потом этот Чикветадзе, 90 миллионов, явный лидер их нет, Хвича Хварасхелия, потом Вилья Микаутадзе 28, и остальные грузины, в принципе, ну, не по сути задних. Чему радоваться, непонятно. Северная Ирландия, это сейчас команда очень приличного уровня, обыграть в Европе может любую сборную, и игроки играют ну таких добротных середняках АПЛ и чемпионшипа и они я смотрел их отборы они выносят кого угодно вот ну, такие игроки как Конор Брэдли 30 миллионов Ливерпуль потом Трай в Сандерленде играет 18 миллионов 12 Исаак Прайс Потом этот Кристал Пеласи Джастин Девани 8 миллионов Поэтому Я видел их не игру они на приличном уровне. Что у нас какая-то проходная группа, это кому можно сказать, идиот. Так, вчера был мега матч Атлетика Мадрид Барселона. Ну, Барселона должна была проиграть 8-2, проиграли 4-0. Но они их просто разбили. Барселона высокую защиту играла. А Атлетика что делали? Они любой полузащитник отыгрывал на... Не, неправильно скажу. Шестерка, восьмерка центральный полузащитник сбрасывал на четыре зоны оттянутых. И они сразу же запускали по флангам этих малолеток Лукмана из с другой стороны сына этого, главного тренера атлетика. И они им накидали Антуан Гризман, Гарсия, Лукман и Альварес. Все мячи шикарные. Барселоне Элик Гарсия получил красную заслуженно. Играл в колено, бил голень. И хорошо, что не проиграли 8-2. Один гол не засчитали. Барселоны. Ну, я бы его мог бы засчитать, но он не засчитал. Он такой на тоненьком. Ну, и была еще одна драка. Брендфорд Арсенал. Ну, у Брэнфорда было больше моментов. Да, Мадуэка забил на 61-й, но у, Арс... у Брэнфорда было 5 моментов. Вы должны были побеждать. Я же сказал, Брэнфорд даст тырки. Кингуис Поттер забил. Так. Сегодня еще будет матч, чуть-чуть прокомментирую. Лига 1, Рен ПСЖ. Э, ну, по идее, ПСЖ должен выиграть. Мне интересует, на, на Рен хоть выпустят Забарного, Или он окончательно потерял место в основе. Это у нас сейчас самый сильный игрок. Монако, Нант. Ну, будет битва, надеюсь, победит монаха. Ну, должны побеждать. Ну, когда уже? Ну? Так, Валига. Лига. Эльчи Асасуна. Будет битва, надеюсь, на победу Эльчи. Асасуна сейчас в неплохой форме, но Эльчи нормально. И дома, ну, надо с Асасуной брать тречка. Немецкая Бундеслига. Боруссия Дортмунд Майнс 05. Ну, будет тяжелый матч. Майнс 05 там тоже не на вылете, а да? 14. Но я думаю, Борусия сегодня выиграет 2-0. Серия Эй. <coughs> Пиза Милан. Ну, Милан надо побеждать. Да, Пиза будет биться, умирать, но я думаю, Милан 2-1 свои выиграет. На Олимпиаде много таких... Вот итальянка 35 лет, второе золото выиграла. Смотрим Олимпиаду. Приятная тема. Нашего пацана дисквалифицировали. Ну, показал наш украинский характер. Я на его стороне. Ну а так, в принципе, все. Всем хорошего дня, верим в лучшее. Что с вами будет?